Як ми повідомляли від учора, в будівлі міської ради знаходяться активісти Криворізького Євромайдану. Вони прийшли на мітинг 24 лютого і залишаються до цього часу. Свої вимоги, головна з яких відставка міської влади, мітингувальники висловили в інтерв'ю нашим кореспондентам учора. А сьогодні про ці події говоримо з секретарем міської ради, виконуючим обов'язки міського голови Сергієм Маляренком. Сергій Васильович, вітаємо вас у нашій студії. Зараз би я хотіла у вас дізнатися, яка обстановка в міській раді в будівлі. Ну, вы знаете, вы показывали вчера э, группой людей, вот, которые называют себя Евромайданом, э, значит, пришли э, в три часа к городскому исполкому, э, принесли свои требования, резолюции митинга своего, э, значит, э, вручили мне, э, потом э, попросили зайти в сессионный зал. Значит, мы их пустили в сессионный зал, потому как, ну, что не пускать. Значит, ну, так они потом там расположились, остались, заполнили весь mm. зал сессионный, значит, оставили меня в сессионном зале. Потом, насколько мне известно, ну, мне. Мне известно, что они потом остались на ночь. Там кто-то дежурил, все. В общем, сессионный зал покидать они не собираются. И сейчас находятся в здании исполкома. Значит, сколько людей точно установить невозможно, но хочу сказать, что людей немало для нашего здания. Вот вчера в сессионном зале было порядка 250 человек. І сьогодні, скільки там знаходиться, просто не знаю. Сергій Васильович, вас вчора просили писати заяву, у вас дуже наполегливо і дуже так емоційно і голосно просили написати заяву, ви цього не зробили. Чому? Ну, во-первых, знаєте, там в этой резолюції вони просили там, щоб. Депутаты все разошлись, распустить раду. Знаете, все-таки мэра нашего города избирала и проголосовали за него ну, порядка более 200 тысяч человек. Понимаете? И сейчас то, то же самое городской совет. Избирали, у нас и мажоритарно баллотировались депутаты. Вот, за которых тоже голосовали люди. Вот непосредственно мой округ состоит из 13 тысяч населения. Люди за меня тоже голосовали. Потом депутаты избрали меня секретарем городского совета. Взять и сказать, что все мы не будем, потому что вот этого не хочет какое-то определенное количество человек, это один момент. Ну и второй самый важный момент. Почему вот я все-таки оставался на своем, все-таки во всех, особенно общественных поступках должно быть все-таки главенство закона. Только легитимным способом, пожалуйста, у нас будут еще выборы впереди, да, это ж да. впереди будут еще выборы, на которых люди дадут оценку нашей работы. Но сказать. эту оценку дадут жители всего города. Безумні. а не ті, хто прийшов на євромайдан. Звісно, ми вважаємо мені кожного чоловіка, кожного жителя нашого міста. Но знаєте, все-таки должен бути какої-то знайте, як как меншинство підчиняється, все-таки більшинству. у ці обстановці, яка була дуже нервова в сесійному залі. Люди бачили в нашому ефірі, і те, що можна було розчути серед того. Загального шуму були закиди до, до влади про те, що вона корупційна, про якісь про відмивання коштів, бюджетних розтрат і так, далі, і так далі. Як ви прокоментуєте отакі на адресу влади закиди? Ви знаєте, ну перше, що хочу сказати, в залі теж ко мене підходило багато людей. Я намагався спілкуватися з людьми питання ответ але звучало одразу 5-6 питань, И ответа никто не хотел слышать, просто сразу начинали скандировать, кричать, потому что устраивает или не устраивает ответ. Я не мог нормально отвечать. Вот. Но из тех вопросов, которые задавали, вот конкретно, вот подходили, спрашивали, разговаривали, я увидел, что не все люди владеют или понимают работу органов местного самоуправления и считают, что вот как-то где-то что-то может прячется там или еще что. Я хочу всем сказать, мы э, достаточно открыто, мы полностью открыто работаем, э, прозрачно проводятся все у нас мероприятия, в том числе и тендера. От розходування збор бюджету, розходування бюджету. Ви можете комусь пред'явити ці дані, якщо буде на те рішення, якісь якісь люди, які чи до вас зверталися якісь групи людей за якусь інформацію? От, говорили, що ми представники було таке. Значить, смотрите, сьогодні буквально утром подойшла ко мне група людей і сказали, що вони хочуть створити... какую-то наглядовую раду, uh -huh. вот, которая бы смотрела за нашими действиями, за тем, как мы работаем, что мы делаем, вот, давать оценку этим действиям. Я в разговоре услышал конструктивизм. Я сказал, что «Да, ребята, собирайтесь». Назначил время на 12 часов. «Приходите, будем разговаривать, какие ваши требования, ваши вопросы» мы готовы дать ответ на все вопросы. Но, к сожалению, так получилось, что они сами между собой не договорились в то время, когда они собрались, чтобы обсудить, там, выделить какую-то делегацию там, или обсудить вопросы, которые они нам поставят. Значит, Появилась какая-то другая группа очень радикально настроенных ребят, которые и эту группу обозвали потом предателями, там все, и в результате чего ну, разговора не получилось. Я целый час прождал на работе, отложил все дела свои, ждал, что кто-то ко мне придет. Но так никто и не пришел разговаривать. Вот если разрешите, я в связи с этим и хочу обратиться и сказать. Как и для тех людей, которые сейчас в исполкоме, так и для всех жителей нашего города, пожалуйста, мы готовы все показать, рассказать. Просто вот раньше было, ну и сейчас, наверное, как, за всеми действиями следит прокуратура, в том числе решения, которые принимает рада, в том числе, ну любое, они проверяют и тендерные наши вопросы, и все. Вот. И это и контрольно-ревизионное управление. Нас проверяют довольно часто, ну, чтобы не сказать каждый день. Какие-то проверки ведутся, что-то идет. Вот. То есть все документы можно поднять и проверить уже сейчас? Все, и прибудет абсолютно власть, все. Так? Кроме того, я вам скажу, что вот, если бы из тех людей, которые сейчас в исполкоме, вот образовалась какая-то группа, ну я же не могу у себя в кабинете принять 250 человек, ну вот уже ну, вчера был, был такой пример, так. да, и разговора не получается. Вот, пусть соберут какое-то количество людей, пусть это будет какой-то там или совет, или ну, какая-то группа, уполномоченная от этих людей, да, придут, пожалуйста, мы им готовы предоставить любые материалы по любым направлениям. Но я Если понимаю, что в этой группе должны будет... быть экономист, бухгалтер, люди, которые понимают на этих документах, какие вы подаст. Ну, может да? быть, да, да, ну, прежде всего, это должны быть люди, которым они сами доверяют. Это так. прежде всего. А, потом, если им что-то будет непонятно, мы предоставляем специалистов, которые рассказывают, показывают, почему так, а не так. Вот почему делается так, потому что есть закон такой-то. Или потому что вот мы считаем, что будет так лучше. Вы не согласны? Хорошо, предлагайте лучшее решение. Будем слушать, если оно лучшее. Будем идти по этому решению. Мы готовы разговаривать, мы открыты. Но никто не идет. Понимаете, просто вот внизу Находяться много народу, которые скандируют ганьба. Чому ганьба? не зрозуміла. А як от, до речі, ті, хто повинен приходити виконком, ті ж на прийом люди громадяни ходять туди, чи, мабуть, вже ніхто знаєте, не йде. Чес, Де працівники. Чесно, вже тяжело відчити, хто на прийом, хто куди. Та ті, хто працює виконком, жити, вони як роботники із полкома очень напугані цією ситуацією. І знаєте, як Ходят, люди заглядывают по кабинетам вот внизу там вот сами митинговальщики вот иногда между собой толкаются там чем-то не согласны одни выступили за одно там ура проголосовали тут же другой выступает за диаметральное, противоположное тоже ура тоже голосуется сто процентов если не согласны ну там драк слава богу не было но попыток очень достаточно Понимаете, и просто, а в исполкоме большинство работает женщин, если вы знаете, вот, и им просто реально страшно. Знаете, когда заходят, то вот, понятно, как и э, но хочу сказать, что э, есть там создана самооборона у них, вот, которая вместе с нашей муниципальной гвардией э, стараются поддерживать какой-то порядок, ну, как оно получается, мы видим. Но, слава Богу, пока имущество не грабится, не ломается, мародерства нету. Вот. В этом плане спасибо, все хорошо, все нормально. Плохо. Другое, что мы не можем никак понять и определиться, чего же они хотят, как они видят дальнейшую работу? Ведь призывы, знаете, всем уйти в отставку. Ну а дальше что? Понимаете, вот люди просто не понимают работу исполкома. Нашу работу зачастую не видно, ее станет видно только тогда, когда она перестанет делаться. То, что скорая помощь приезжает вовремя к людям домой, работа больниц, работа школ, детских садов, отопление, чистота в городе, вывоз мусора вы представьте на минуту, если перестать этим заниматься. Я скажу, что день это не будет заметно. Но потом выгребать будем очень долго. Второй день это станет очень заметно. На третий день в городе могут начаться непоправимые вещи. Понимаете? И то же самое. Это э, зарплаты людей в конце концов. Понимаете? Это э, распоряжение, решение, которое жизненно необходимо для города. И при они должны быть законными решения. И каким-то законом uh, если уже так, ну, вот говорим. Если принять незаконное решение какое-то, как мы можем требовать его выполнения? И что мы можем предъявить тому человеку, которому дали незаконный приказ какой-то, ну а ну, человек не выполнил, ну и что? Понимаете, то есть... Ну, тобто, хаос, это, это Это просто хаос. Поэтому э, и мы, мы хотим, мы говорим, ну, кто придет, кто будет разговаривать. Знаете, честно скажу, вот э, самому идти туда, среди них, вот я вчера там был. Да, ну, все видно, какие э, будут сценарии. Десять, да, десять командиров. Вот, э, тем более команда одного не слушает другого абсолютно. Вот, и каждый кричит свое, понимаете, ну... Одни кричат одно, другие, другое. Но, если честно, у меня нет желания второй раз спускаться, оказываться в той ситуации, когда mm -hmm. вот так вот все происходит. Понимаете, я еще хочу сказать, что никто из депутатов, ну, никто из нас как бы не держится за эти кресла, а тем более депутатская работа. Это вообще дополнительная общественная нагрузка. Вот. Но когда тебе вот так вот приходят, ты просто, вот я не хочу, чтобы ты был, уйди. Понимаете, это неправильно. Если вот мне депутаты скажут, Сергей Васильевич, нам не нравится, как ты выполняешь свои обязанности, или мы тебя снимем, или пиши заявление сам, я даже не буду ждать, что где-то там пойдут, они законным там как-то что-то, если мне это скажет. Ну только не один депутат, конечно. Вот. Да, группа депутатов. Все. И или если мне скажет мэр, что Сергей Васильевич, ну чем-то не справляюсь, все, вот у меня вопросов не будет. Я напишу заявление, и это будет нормально, легитимно. Ну даже вот знаете, в зале прозвучал вопрос. Ну, Кто-то из митингующих обратился к остальным вот, и говорит, люди, кто из вас э, сможет руководить городом? Вот. К моему удивлению, процентов 90 подняли руки. У нас э, в городе э, ну, так, э, цифра колеблется, но в среднем 540 тысяч голосующего населения. Mm. Это те, которые принимают непосредственно, непосредственно участие в голосовании. Когда люди идут голосовать, Они смотрят на ту З якої сторони вони знають цього чоловіка. Скажіть, будь ласка, вчора, у цей час, коли от, э, зайшли мітингувальники до будівлі міської ради, де був міський голова, де він зараз, людей цікавить? Юрій Григорійович вчора був <зв>. в Дніпропетровське, там проводився всеукраїнський селектор. Мери со всіх городов на такие селектора съезжаются в область и в областном укретелекоме проводится подобный селектор там, видеоселектор. Этот, значит, он был на этом селекторе. Но э, возвращаясь домой, он почувствовал себя плохо вот, и обратился в больницу. Ну, насправді, не обратился, дивно, мабуть, в такій ситуації, на да. Мабуть, це не дивно для любого, для будь-якої людини, яка. Сприймає те, що навколо відбувається. І давайте ще раз: чи є у вас що сказати зараз людям, які у будівлі міської ради, якщо вони мають намір домовлятися, де ви їх чекаєте, як з вами зв'язатися, чи вони знають ці всі контакти? Так, да, зв'язатися зі мною не можуть просто, все це звісно. Я просто повторюсь, ми хочемо конструктивного діалогу. Сергій Васильович, я думаю, що ця історія в будь-якому випадку буде мати продовження так чи інакше, якось справа буде вирішуватися. Ми чекаємо від вас нових коментарів. І нагадаю, що у нашій студії був секретар міської ради Сергій Маляренко.